Привіт друзі. Приїхали на виставку в Київ зернові технології 2018. Покажемо вам сьогодні. З Артемом он ховається. Наш другий блогер. Покажемо сьогодні, що тут є. Із новенької техніки. Ще не не відкрилось всередині, на дворі небагато, звісно. Техніки. В 2016 му ми приїжджали, так там на дворі було дуже багато. Ну це було на Агроекспо. А тут глянемо що, що внутрі буде. Може внутрі там буде багатенько. І там потім покажу вам, може фотографії, які то відео в мене ще з 2016 -го года з тої виставки вложу теж в ці ролики. Так что наслаждайтесь. Пощить. Вот барана такая. Наша тема. Интересно. Вот измельчительца электропривод. Тупо вінця порізані. Такі сектора, щоб затягували. От його характеристики. А скільки кіловат мотора? 30 кВт мотор, нічого ці. 30 кВт. Гідромоторами затягує там з того года у мене є кусочок відео, покажу потом Жовтий, там посерьезней техніка. а от вот ну що казали в Фейсбуці вже. Чоловік казав купив собі борону реки сельмашка Это вот есть 145 на цельном дузе, ну не раскладно, а на сера 145 на цельном. Индос, что А тут у вас стул стоит, да, или? Да, да, да. Панковка, да, но дело в том, что оно все поджимает. Mm -hmm. То есть, тут за за стоя... счет плоскости вот этой Да, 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 да. оно поджимает а, получается а... ставится. Люфт убирается И за счет зажима. Да, да, да. Ну а расстояние, расстояние 150, между 150, наверное, да, у вас? А, ну то что 150, мы на других 150, это 12-10. А, ну, дело в том, что а вы видели на других, что, блин, есть у некоторых, блин. Оно, Маленький оно зазор ну, зазор. Да, ну, ну да. можно да, вообще 5 мм. Да, да, да. да. Про... Джон Гревис. Кукурузно. Сейчас посмотрим, что у нас тут. Профессор, вот сиди, я тебе покажу, да? Вот а а это Артем, у а вот это Сергей Толодян. Вот это у него башня информации который... А, а ты это... А, это... А, это... А, это Спасибо за видеорекламу, за подарок. Видишь, это... мы конечно, вот так стряпнулся наше тело, когда, когда мы так еще смотрим, получается, и Вадим, наш руководитель, такой, о, говорит, выложили видео распаковки нашего подарка. И тут мы такие стоим, такие, I, я говорю, ну що мені каже, що вони будуть не повербанка. Вам повербанка не Дело там, що жир там, да? Я я не знав, що він там должен бути. Мені написали, а мені да. Все, ребята, удачі. От за те, щоб резину не було. Якраз ми збиралися на ту жатку на так скутаки делать. а тут вже йде сразу з жаткою. Может поработаем и такой, посмотрим, что оно покажет. Измельчитель Джон Гревис. Тоже. Прикручиваются ножи. Ну, тут вроде лучше. Мне кажется, там где труба, все равно туда не будет забывать землю и палку. Там есть такие конструкции, что пустотели. Так с ним мы прямо идем лом в комплекте. Да, ты поменьше. Так, ты поменьше. Держи. О, Держи. Вы просили футболки, себе. <свят> Держи, пакет получишь. Спасибо. держи пакетик. Ти да. його. Так. Все. <гум> а тут там уже вал идёт понизу. <гум> що за вал? Типо, uh, да, это вал, понял? <гум> типа протягиваючи, боюсь. Що опускав стебло, протягував да. вниз, типа yeah, осервав, yeah, понял? А, а, а що я... там? А, а ну, вона на... як... наша, можна доставити? Ні. Не це вже, а а ну, а що ми можемо самі як приваримо на? У вас не А вот, бачите, она сделана, как бы, получается, круто. Вот, убирают бурьян, допустим, если после, где там, в найм у кого-то, а, там, я, маленькие оно, кусочки. А как Куда оно стягивает? Не... Ну, ну если если крутится просто крутится сейчас да. просто крутится сюда, да. вращается в эту сторону, сюда, ну, на стебло нас. стебло идёт, и оно... Стебель идет, если, допустим, разносортный, Ага. И разно ну, высот... Ну, сам по себе подсолну стебель остается дальше идет вот здесь шляпка уперлась уже ага. и пошла туда отрезается а этот допустим торчит он не опирается на обтекатель а этот нож этот э, вал сам он подбивает его получается и он вот отталкивается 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 пока не попадет сама шляпка сюда а не срежется тут сложно как ничего и не могу и а вот этих, да, там конструкция расставили. чуть по-другому, да, вот у это лифтеров, Да, здесь тоже по-другому. То, -то. то, что они же тут крепились, да, там лифтер, они сейчас как бы тут упали, да, у был, да, взлетели. Они крепились в этом там. же месте. Оно одинаково, просто здесь он был... А, такой тут с конусом и так и шло, да. Конусом конструкция... Шла. Как лодочка, и здесь крепился лифтер. Mm. Сам. Ну, бачите, вот, то работают над техникой. Так что вот такая выставочка получилась заканчивается уже наша выставка. Будем уезжать домой. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Спрашивайте, кому что интересно. Если что, вспомню, отвечу, то что все не запомнишь рассказать.